Хочу пару слов сказать, то, что мы сегодня уже слышали. Причастие. И я сидел и слушал причастие. К чему мы причастны? К Иисусу Христу. Но не только к Иисусу Христу, а хотелось бы, чтобы мы осознали, что такое Евангелие. И первое послание, Каринтина, 15 раздел. 15, 15 глава, и читаю с первого стиха. «Напоминаю вам, братья, Евангелие, которое я благовествовал вам, которое вы приняли, в котором утвердились». Очень важно, чтобы мы услышали. «Напоминаю вам, Евангелие, которое вы услышали, в котором утвердились, которым и спасаетесь, если преподаны, удерживайте так, как я благовествовал вам» если только несчетно уверовали, ибо Я первоначально преподал вам, что сам принял, то есть, что Христос умер за грехи наши по Писанию, что Он был погребен и что воскрес в третий день по Писанию. Вот Евангелие, что Иисус умер по Писанию и Воскрес по Писанию. Евангелие. И причастие, мы будем причащаться к телу и крови. И что сделал Иисус? Он умер. И я умер вместе с Ним. Он воскрес, и я воскрес вместе с Ним. По Писанию. И если я воскрес вместе с Иисусом, то я воскрес для новой жизни во Христе Иисусе. И мы читаем, кто во Христе тот новый человек. И Иоанна, 19, 19 глава, 30 стих, там написано все, что Христос сказал, совершилось. Вися на Голгофе, на кресте, он сказал, совершилось. Что совершилось? Братья и сестры, вот что совершилось? Что за Евангелие, за кого Он умер и за кого Он воскрес? Для кого Он воскрес? И что совершилось лично в моей жизни. Я понимаю, что каждый из нас э, воспитывался, в какой-то церкви э, слышал. Много есть разных традиций, разных слов, которые мы слышим. Но мне хотелось бы, чтобы мы посмотрели сегодня на себя через Евангелие. То, что сделал Иисус Христос. И если я верю в то, что совершилось в моей жизни, то моя жизнь изменилась. Иисус сказал это слово. Однажды к Иисусу, это Матвея 8,8, приходит сотник и говорит, приди, исцели, там просят люди, а Он говорит, Иисус, скажи только Слово, и Мой слуга станет здоровым. Скажи только Слово. Я хочу спросить каждого из вас, сказал Иисус Слово на Голгофе, совершилось? Для кого Он сказал? Так совершилось или нет? Я верю, что совершилось. И это совершилось в моей жизни. И благодаря Евангелию Иисусу Христу я спасен. Благодаря не тому, что люди говорят, и даже я чувствую, и я вижу, а тому, что Иисус говорит, что я святой, я праведный, я искуплен. Некогда не народ, а сегодня я помилован. Я в Иисусе Христе, Христос во мне. Я тело, Христос голова. И это, это Евангелие, братья и сестры. Старое, что? Нету старого. Нету, бросит за и не вспоминает. А кто вспоминает? Дьявол. Дьявол пошел бы он во имя Иисуса. Кого мы слушаем? Евангелие или... Евангелие. Поэтому пусть Бог нас благословит. И здесь Он говорит, что я самого Господа принял. Апостол Павел говорит, Евангелие я принял от кого? От Господа. Я вырос в христианской семье, с детства, в церкви. И я очень много принимал от людей. И когда я нечаянно проходил, ну, в нашем детстве ну, не было никогда телевизора, это было табу. И когда я нечаянно заходил к однокласснику и увидел телевизор, то в воскресенье я уже хлебопреломление не принимал. Сегодня я смотрю на него, и я читаю, его я самого Господа принял. Такие были традиции жесткие, но это не, это не Евангелие. Это человеческие такие понятия, которые нас заставляли и мучили. И ты от месяца, от хлебопреломления до хлебопреломления страдаешь. Но, друзья мои, он говорит, я принял Евангелие. Что сделал Иисус? И Павел говорит, что он взял хлеб, благословил, преломил, сказал, примите, идите. Это что есть? тело мое, за вас ломимое. Что сделал Христос? И благодаря Его смерти и воскресению мы сегодня принимаем то Евангелие, что произошло на Голгофе. Поэтому написано, Он взял хлеб и благословил, преломил. Братья, я приглашаю мы будем молиться. И я, дорогие братья и сестры, просто хочу, чтобы мы с вами, с вами, хочу вам посоветовать, да, вот дома, вот дома, просто выучите на память послание Ефесянам. Вот послание Ефесянам, там немного, 6 глав. Но вы воскреснете для новой жизни. Вот, ваша жизнь изменится. Потому что, хочу сказать, вот наши лю... человеческие традиции, даже христианские традиции, даже рели... религиозные какие-то понятия, они нас так в тиски зажали, то мы сегодня спасем, завтра не спасем. Сегодня святой, завтра не святой. Сегодня что-то подумал, недостойный. Завтра достойный. И мы вот только как американские качели. Не поймем, кто мы. Одну проповедь послушал, грешник. Другую проповедь послушал, святой. На собрании шел, вроде бы, возрадовало сердце, когда сказали, идем в Дом Божий. Служение закончилось, иду домой. Радость пропала. Поэтому мне хочется, чтобы мы жили Евангелием. Евангелие, в Евангелии. пусть Бог благословит и давайте мы поднимемся на наши ноги, написано, он взял хлеб.